Вы не поверите. Но мы сняли это. Про наше время, нашу музыку. Когда хиты реально были хитами. Время романтики и новых горизонтов. Про время реальных возможностей. Ты мог выбирать, кем быть. Все это про настоящий драйв. Но мы будем играть свою музыку. Давай нырнем, давай рискнем, с горизонта край шагнем. Давай весь мир перевернем, сомнения, страхи все пошлем. 90-е. Весело и громко. Эпохальная комедия. С 25 марта. Премьера на СТС.